ощущает женщина, которая никогда не испытывала состояние там, любви, наслаждения или еще что-то. Я же не могу знать, но почему-то я об этом свободно говорю. Почему? Значит могу. Понимаете, а кто это дал? Мне дали те 15,5 или 16 тысяч учеников, которые в свое время проходили у меня ступень. Будут ли мои знания развиваться? Конечно. И я никогда не отрицал, они становятся со временем более эффективными. Будут ли они изменять свое направление или будут ли эти знания более глубинными? Да. Почему? Потому что когда у вас будет не 16 тысяч человек, а 160 тысяч, возможно, в этот момент появятся новые идеологические элементы, которые объединяются в новые концепции, как бы сублимированный материал большого опыта огромного количества людей, живущих и не прячущихся в горах, живущих и не прячущихся в лесах, в монастырях, церквах, а живущих полноценной жизнью. То есть почему бы не проанализировать опыт 16,5 тысяч человек и не создать условия выхода с позиции своего собственного опыта. Таким образом открываются тайны, понимаете, когда становится понятным большое количество ошибок, которые совершают люди, дают объективные причины полагать, что этих ошибок бы не было в случае, если бы это делилось каким-то другим образом. Из этого происходит какой-то ответ. Я не такой умный, как кажется, я просто имею качество, которое называется аналитика и складирование все в определенном виде в своей библиотеке, которым является моя голова. Таким образом, я и ничего нового не создаю. Это опыт ваших жизней, который сформирован в зависимости от того социума и состояния, в котором мы сейчас находимся. Вот вам и конец. Вы же читали книжки по психологии. Читайте больше, тогда, пройдя вторую ступень, я буду знать тоже больше. Нет, я правдивый, я же мог этого не сказать. К чему я это все говорю? Человек должен понимать, с чем он сталкивается и какие элементы в жизни или как это все устроено. Когда вы захотите стать учителями и у вас произойдет такое вот решение, то вы столкнетесь с тем, что первое время из-за большого количества внутренних эгоистических намерений, амбициозности и внутренних каких-то, ну я не знаю, там травм, вы будете выхватывать из людей их концепции, которые будут соединяться с вашими концепциями, и вы будете становиться не лучше, а хуже. Это путь большинства учителей. То есть был человек как человек, после этого начинает длительное время преподавать, после того, когда он, или там пастора, после этого был хороший человек в самом начале, прошло 4 года, стал уже не такой хороший. Прошло еще 5 лет, смотришь на него и понимаешь, Боже, как я могла доверять или верить такому человеку, как этот человек, стоящий передо мной. Согласны с этим? Почему? Потому что возможности, потому что работа происходит одна и та же. Но в случае, если человек предварительно не проработал это в середине себя, и у него где-то есть алгоритм эгоизма, алгоритм внутренней гордыни, алгоритм внутреннего цепляния, то ваши эгоистические какие-то элементы, которые, возможно, у кого-то и присутствуют, могут зацепиться на мои и приумножить мои. Таким образом, я могу превратиться из обыкновенного человека добровольно в невероятного эгоиста или в невероятного, ну, непонятно во что. И вы знаете, у меня есть такие знакомые. Был человек, с которым я в свое время работал в Харькове, и этот человек, он тоже там работал перед людьми, перед публикой и так далее. И когда этот человек начинал работать, он был лучше, потому что он говорил о своей семье, он говорил о своих детях, он говорил о своей жене, а потом прошло время, он сказал, мне жена не нужна, сын у меня тоже, хотя он в свое время хорошо отзывался, потому что она забирает у меня возможность духовного роста, я ее вообще отправил в тибетский монастырь. Боже мой, Боже мой. То есть это говорит о том, что он начал впитывать из людей ту информацию, которая есть, но не справился с элементом внутреннего эгоистического наставления. Так я очень часто, вот прямо часто замечаю, когда человек только начинает выходить на рынок, допустим, эзотерический, я на нем давно уже. Хотя 5 лет в школе, на рынке эзотерическом я достаточно давно нахожусь уже. Когда эзотерический рынок только начинался, я был у его истоков, то когда это все начиналось, то это было небольшие выступления йогов, это были небольшие выступления учителей, там Нарбакай Норбу Ринпоче, который приезжал в Москву, Симинтан, Монтекче, там Мэнни Ванче,
которые приезжали, Силюфат, то есть те люди, которые в свое время приезжали и там читали какие-то семинары. Но вы знаете, наблюдая за жизнью этих людей, можно сказать о прискорбном опыте многих из них. Таким образом, глядя на человека, который в свое время говорил о том, что я буду всегда молодым, буду очень долго жить, это говорю о Симинтане, я вижу сейчас человека, у которого конкретная, тяжелая, яркая проблема, связанная с почками. Знаете, сколько звезд я видел в эзотерическом мире? Этих звезд было очень много. Левашов, который звездил по полной программе, видите, не дожил до 50 лет. Почему? Не справился с обраткой. Почему? Для того, чтобы справиться с обраткой, единственное, что может человек сделать для того, чтобы справиться с обраткой, это разобраться в собственном внутреннем состоянии эгоизма и найти внутренние ценности, которые нельзя навязывать, а в которые можно свято верить. То есть невозможно их себе наврать. Понимаете? Они либо есть, либо ты их наврал, и их нет. То есть, вот допустим, есть мужчина, допустим, и у этого мужчины нет ценностей таких, и у него есть желание без конца там скакать от девушки к девушке. Естественно, таких мужчин там есть 2 или 3 тысячи человек. Вот если бы это во мне до сих пор бы находилось, то работая с группами или там отдавая семинары, я бы получал обратку, и это вызвало бы во мне непреодолимое, наверное, какое-то желание бесконечного поиска и бесконечного изменения там любимой женщине и так далее. Понимаете, да? То же самое происходит и там в основных или во всех остальных каких-то элементах. То есть женщина не может успокоиться, она все время в голове что-то крутит, и это все накрученное, это же потом начала читать текст, это накрученное ушло в сторону Дуйко. После того, когда я это получил, то это тоже является информацией, которую я воспринимаю приблизительно как вашу информацию. Но из-за того, что я знаю, как этим справляться, оно просто трансформируется и одевается на нужный стержень. Внутренний стержень вот этой философской традиции, о которой я вам здесь рассказываю. Поняли, да? Поэтому и не происходит элемента разрушения и нигде не цепляет. Почему? Потому что если лед чистый и на него лить грязь, то тогда эта грязь по чистому льду стекает, если сверху светит солнце. Солнце прообраз Бога, лед прообраз адепта, грязь, которая на него лепится, это грязь в виде концепций, которые выливают люди. Таким образом, в случае, если ты сам в середине чист, то тогда ты можешь и оставаться чистым, и концепции других людей к тебе, к радости, не налипают. Понятно, да? То есть, когда вы начнете становиться преподавателями, вы должны будете сказать себе, насколько вы искренни и чисты в своих внутренних концепциях, насколько вы не эгоистичны, насколько вы можете реагировать на слова «ну что, Дуйко, ты не Дуйко, а Дуйкашка-какашка». То есть, если вы готовы себе это сказать, там, я не Лена, я Полена, да, и после этого не реагировать на какие-то нервы, жить с позиции наблюдателя и находиться в состоянии бесконечной внутренней радости и комфорта, вот тогда вы готовы. А когда мужчина говорит, я обижаюсь на свою жену, и ученик школы говорит после 7-й ступени или после 6-й ступени, Андрей Андреевич, давайте мне мантру, я хочу убить Януковича на расстоянии. Я говорю... то тогда я говорю, что я могу сказать? Да, иди на первую ступень. В чем тут я? Но вы что, не знаете мантру? Слушай, что ты от меня хочешь? Тебе нужно на первую ступень. Почему? Неведение войны является основным элементом людей, которые хотят жить в мире. Поняли, да? Дальше. Если вы хотите, чтобы в вашей семье и в вашем бизнесе был обретен мир, то тогда вам нужно прочитать мантру, которая звучит так. Нам и на выдохе хау. Вот смотрите, вам нужно, чтобы у вас в семье все были в состоянии гармонии, чтобы у вас был в семье мир, чтобы муж не думал о том, что вы на него все время нападаете, чтобы на вас никто ничего не говорил. Вам это необходимо? Как это нужно сделать? Вы должны читать мантру. Ее не нужно читать часто, хотя бы 1 раз в месяц. Эта мантра звучит так. Нам хау, то есть обретаю мир. Нам. Делается так. И после этого. Поняли, да? Нам хау, обретаю мир. Не дахау. Хау. Обретаю мир тоже говорит? Нет. Просто нам Итак,
у вас дома, давайте я вам расскажу. У вас дома, да я сейчас расскажу. У вас дома, допустим, вы заметили, что у вас дома семья начала вредничать. Заметили на работе, что кто-то начал под вас копать. Это вы освещаете пространство миром. Поняли? Делается это так. Сколько выдержите, потому что сделать это 108 раз невозможно, упадете. Холотропное дыхание. Можно сказать нам хау и подуть на окружающий мир. А сколько же можно выдержать раз? Что? Вы делаете так, прочитали несколько раз и подули. Вот так вокруг себя. Дальше, следующее. Построение программы раскручивания собственного бизнеса. Интересно? А вот эта предыдущая Намхай, которая ветер гоняет, сколько ее раз? Точно так же. Вдох-выдох, поэтому сколько выдержишь, да? Сколько хотите. 108 раз читайте. Если 108 раз, то достигнете состояния просветления. Да нет, 7 раз, 8 раз. Это же не должно быть тяжело, знаете, это должно быть легко. Построение своей собственной программы. Построение своей собственной программы и раскручивание своего собственного мира. Да, грубо, бизнеса, мира, разве это не одно и то же? Вы что, отделяете себя и бизнес? Вы что, отделяете себя и бизнес или что? Вы что думаете, он без вас или вы без него? С чего же подчиваться будете, господа присяжные заседатели? Знаете, я иногда себя чувствую во время этих семинаров, как Остап Бендер. То есть приходите на семинар, у нас будет исполнение мечтаний и раздача слонов, знаете. И иногда хочется точно так же, как он говорит. И в этом ничего страшного нет, знаете, это, видимо, образ. Вы знаете, каждый человек имеет право играть в игру. Почему? Дело в том, что если ты один и тот же, тогда ты этому миру не интересен. Таким образом, если ты хочешь, то иногда играй в игру, где ты сейчас важный медбрат, а сейчас, где ты любимый мужчина, или здесь, где ты, допустим, какой-нибудь другой человек. Старайтесь играть вот в такие игры. Вся наша жизнь игра, да, как пел Шаляпин. А? Да, люди не актеры. Наша жизнь, она целиком театр абсурда, где кто-то на нас смотрит, а мы постоянно играем. Просто неинтересно смотреть постоянно одну и ту же игру. Немножечко меняйте игру. То есть, если вы все время обижаетесь, начните плакать. Это же тоже интересно. Это более профессионально уже быть. Итак, совершенству нет предела, 100%. Итак, как же раскрутить собственную программу? Рассказываю. Сделать это очень несложно. Здесь вы должны понять, если вы будете делать раскручивание программы на вдохе, то тогда это в вашу жизнь что-то принесет. Если на выдохе, то что-то из вашего бизнеса заберет. Смотрите, если вы продаете, то тогда вам лучше выдыхать. Если у вас сфера услуг связана с тем, что люди должны прийти и ресницы накрасить, то тогда вам лучше сделать это на вдохе. Поняли? Поняли, да? А еще лучше делать раскручивание один день на вдохе, а один день на выдохе. Фиг его разберет, как он хочет, знаете. Да, как он сработает. Для того, чтобы вам правильно построить раскручивание мира, вам нужно научиться работать со спицей фуриока. Я об этом расскажу немножко позже. Итак, пишем цифра 1. Представляю спицу фуриока в себе.
Или делаю вот такое движение, как я покажу. Берем вот так вот ручку, не ставьте правую или левую. И делаем вот так вдох и выдох вверх. И потом и выдох вниз. Как бы представляя, будто вы шашлычок, через который проходит спица. Только спицу представляете в виде белого или еще лучше желтого золотистого лучика, струны. Не зря говорят, во мне все струны натянулись. Что ты на мне играешь, как на расстроенной гитаре. Я такая натянутая, как струна. Слышали, да? Видите, как много слов со словом струна. Поэтому вы должны вот такую струну в себе провести. То есть она должна пройти сквозь ваше тело в виде тоненькой золотой ниточки. Выйти из вас и вниз выйти, соединиться с землей и выйти там на расстояние там какое-то. Почему? Это ваша ось спокойствия. Поняли? Ваша ось спокойствия. Человек так устроен, что у него есть энергетический кокон. Вы в этом коконе находитесь, и через вас идет ось спокойствия. Если вы начнете ставить ментальные программы, где у вас в теле находится, как у Богачихина, инь и янь какой-нибудь, да, то это приведет вас к перекосу физической энергии кокона и отрывания боковой части с правой или с левой стороны и верхней части на уровне головы. Таким образом, многие системы цигун, где вы представляете определенные ментальные программы в виде образов, с которыми вы работаете, могут вас привести в дальнейшем к тяжелейшим психическим и физическим отклонениям. Понятно, да? Какие ини и йини? Вы что? Ини все к иням, а яни все к яням. Поэтому не нужно на себе рисовать ни ини, ни яни, ни мани, ничего. Понятно? Также я не рекомендую подключаться к прямым энергиям рейки. Почему? Уже если подключаться к чему-то, то тогда нужно выбрать человека успешного. Уж если вы хотите, чтобы вам передали какую-либо энергию, то выбирайте человека, на кого хотелось бы хотя бы немножко быть похожими. Почему? Потому что если вам передает энергию рейки полная, страшная, практически невменяемая, воняющая женщина, то какой бы уровень у нее не был, вы будете двигаться на пути к ее уровню. Вас в это вдохновило? Нет? Кто получал рейки? Скажите, вас вдохновляли те люди, которые вам передавали? Вы двигаетесь напрямую по направлению к вот этой энергии. Как только я соберусь на какие-то курсы, она мне звонит, мы можем год не общаться. Такая очень хорошая моя подруга, она живет в Екатеринбурге. Ну, уже заняла денег или пока нет? Она занимала, потом отдала, я уже не даю денег. Не париться. Я забыла об одном условии. На человека что-то влияет только до того момента, пока он хочет, чтобы на него это влияло. Поэтому одно из условий отключения любых программ звучит так. Главное не париться, не заморачиваться, поняли? Это мантра номер 2 нашей школы. Первая, я причем. Вторая, не парься. Дай шанс Богу, пусть Он для тебя что-то сделает, не заморачивайся. Итак, раскручивание программы. Выполняется обычно утром. Делается это так. Человек ставит левую руку перед собой пальцем к себе. Пальцем к себе. Видите? Пальцем к себе. После этого он формирует эмоцию такую, которая выглядит так. И я скажу, что человек должен говорить. Он говорит, скоро в моем бизнесе будет огромное количество людей, которые придут. И вы представляете, будто их много, и вы делаете так, как много. И делаете вот такое движение, как я научу. Правой рукой делаете втягивание через зубы и вот так вот к левому плечу. Показываю. И представляете, будто эта картинка вот так назад крутнулась. Сейчас расскажу. Делаете так. Пальцем к себе и делаете так. А на второй день делаете все точно так же, только делаете с выдохом. Понятно? В этот момент палец можно ставить вот так. Смотрите, сначала ставите вот так, а потом можете ставить вот так. Сначала вот это с ладонью, а потом... Смотрите, первый день делаете свой бизнес. Делаете вот так. И представили, будто программа начала крутиться вокруг вас. Вот смотрите, я представил, будто здесь полный зал людей.